Ну что, дорогие друзья, мы находимся на нашествии «Молодые ветра» в всероссийском конкурсе. Расскажите, как член жюри, что дают подобные конкурсы музыкантам? Мне кажется, это такой своеобразный трамплин для любого молодого и не только молодого музыканта. И звездные члены жюри, и новый зритель, и онлайн-трансляция, где тысячи зрителей видят тебя, видят твое творчество. Но в век и в эпоху развития интернета без таких конкурсов нельзя обойтись. Все за аналоговыми мероприятиями, такими как наш конкурс. По каким критериям выбирали участников? Ведь не все смогли пройти финал. Конечно, любой творческий конкурс – это дело очень субъективное. Сначала из более чем 4000 заявок члены жюри выбрали 240, потом мы их опубликовали на нашем официальном сайте молодееветра.рф, и уже слушатели и любой желающий мог проголосовать за группу, и мы выбрали 50 финалистов. Много ли голосовало людей? Да, очень много, я точно не скажу, но больше 300 000 человек проголосовало. Новые звезды сегодня зажгутся, перерастут молодые ветра в бушующие ураганы. Мы очень надеемся, потому что старые уже засиделись. Пора дорогу молодым дать, как бы банально это ни звучало. Как вам вообще атмосфера на нашествии «Молодые ветра»? Замечательно. Огонь. Огонь. Уровень организации просто шикарный. Мы Невероятный. в восторге. Вот. И, конечно, такой темп, такое напряжение, оно закаляет, во-первых. Во-вторых, сплочает коллективы. Мы много с кем уже познакомились. Очень классные ребята, все из разных городов. Очень здорово. Очень классно проводим время. Сегодня на сцене клуба «Урбан» выступят 50 финалистов со всей страны и выберут всего 5 победителей, которые получат уникальные призы. Сегодня я хочу поблагодарить в первую очередь президентский фонд культурных инициатив. Наше радио стало хедлайнером, первопроходцем в создании движения «Молодые ветра». И первыми сработали с президентским фондом культурных инициатив и получили грант на проведение этого замечательного конкурса. У нас более 4000 заявок. У нас в первом отборе было порядка 200 коллективов, до финала дошли 50, потом 45 осталось. Но это лучшие из лучших, которые разыграют призовой фонд. И этот призовой фонд такой, что молодым артистам не снилось. Это, конечно же, и ротации на радио, это клипы, это продвижение в интернете, это работа с наставником, это промо-туры. Сразу, скажем, первое же движение, которое получат «Молодые ветра», это поездка на Тавриду Арт. Это мощнейший молодежный фестиваль. И там у нас своя сцена с 17 августа. Да, мы просто хотим, чтобы появилось новое поколение, у которых не у всех были шансы, такие, которые мы сегодня предоставляем. И ребята, которые остались со своей родиной, творят в своей стране, хотят стать молодыми музыкантами, хотят подарить свою музыкальную субкультуру, хотят стать лидерами общественного мнения для своей молодежи, для своей страны. Поэтому сегодня мы здесь закладываем будущее нашей страны, и в частности это происходит в рок-н-ролле и на нашем радио. У молодых исполнителей сегодня есть возможность выиграть даже ротацию на нашем радио. Это название отдает радость людям. Сразу. Второе название группы, кстати, ШМ-21. А это что значит? Сокращенно Ширли-Мырли 21. А 21, потому что каждый месяц 21 числа мы выпускаем по одной песне. В 21, 21, 21 по московскому времени. Вот это традиция! А мы пойдем и пропьем все бабки. Все потому, что мы уличные музыканты. А мы пойдем и пропьем все бабки. Все потому, что мы уличные музыканты. Ай-яй!
на мой взгляд, атмосфера мощная тем, что вот эта живая энергетика, энергия, которой обмениваемся с аудиторией, с публикой, такой обмен вот этой живой реальной энергетикой и живая музыка. Вот с живой энергетикой это всегда очень, чувствуется мощно, до глубины, можно так сказать, души. В этом-то и составляет вся эта история. Ну и, конечно, молодые таланты, и слава богу, все-таки получилось провести этот финал конкурса, можно так сказать. Нежели он должен был быть, конечно, на нашествии, это было еще мощнее, если бы это состоялось нашествие и на сцене нашествия. Это было бы, конечно, мы понимаем, в какого масштаба было бы, хотя бы, слава богу, что все равно мы его провели в этом году, этот финал конкурса, и не подвели молодых талантов, молодых ветров, всех, которые здесь участвуют. И ребята сейчас тоже, можно сказать, рубятся на сцене впереди, чтобы, можно так сказать, целый рабочий день. И будем выбирать всех наших настоящих, конечно, героев, а дальше у них судьба распорядится по-разному. Как вы думаете, какой процент из тех, кто сегодня выступал, ждет такое прямо великое будущее именно известных популярных артистов? Да, тут не предугадаешь, конечно, вот как бы так. Иногда все равно мне кажется, что есть тут ребята, которые все-таки запрыгнут в этот паровоз, я так называю, который умчит их в эти дальние такие музыкальные дали, где свяжут свою судьбу, свою жизнь именно этой профессией, станут на профессиональный путь как музыканты и оценят всю эту те желания неказиста, жить такого рок-артиста, вот так и почувствуют тогда не по-настоящему, что это такое. Насколько сегодня молодежи сложно пробиться или наоборот легко? Немножко, я бы сказал, в какой-то мере может быть полегче, потому что есть хорошая интернет-индустрия. Она сейчас немножко все свои домашние наработки, можно даже уже купить кучу программ, где ты можешь записать очень отлично и сделать запись даже в домашней студии. И даже демо-запись это вообще аж с плюсом. Или даже можно записать, и многие так хиты делают какие-то, записывают хорошую музыку, по-разному музыка, кто-то рэп и так далее, бит поставил правильный. И все зашевелилось, главное, как ты подал это, как ты увидел этот образ, какую придумал ты фишку в подаче. Вот тогда да. Допустим, в нашем времени, в мое время, записал пластинку и вот как-то успел на наше радио отнести, еще ребятам говорю, нас через 2 недели будут искать. Вот, говорю, молодые ветра. И нас реально через 2 недели искали через Первый канал. По Первому каналу в программе «Взгляд» объявляет это 7 Б или 7 Б. Мы ищем их везде в интернете, мы готовы к сотрудничеству, очень компании готовы к сотрудничеству, готовы поставить песню в эфир, но не выходите на связь. А мы тогда в подвале где-то писались, то бабок не было на телефоне или еще что-то, связи. Но это такой исключительный был случай Золушки, можно так сказать, вот такой. И очень сложно было, тогда нужно было найти какого-то человека, как-то пропихнуть на радио и так далее. А сейчас это немножко прозрачнее и с моей точки зрения немножко полегче. То есть нужно найти просто правильное место и выступить в правильное время, правильно? Это тоже, да, играет большую роль. Чтобы пазлы сошлись, в нужном месте надо попасть. Все. Если так пазлы сойдутся, то все. То увидел тебя человек какой-то, опа, я подтяну, и сейчас и все будет нормально. И понимаю, что живой, черный ворон тут как дух, на мне ждет последний. Как ваше впечатление о конкурсе «Молодые ветра нашествия»? Достаточно прилично все. Прилично звучит, симпатичные какие-то команды, не пьяные, в общем. Уже есть фавориты? Но пока мне очень понравился «Чемодан Гризли». Априори понравится мне Сережка Никитин.
потому что мы даже вместе что-то записывали вместе, а Серега говна не поет. Я достаточно циничен, и поэтому обращаю внимание сразу на все. На владение инструментами, на музыкальную подготовку, как играют. То есть я по отдельности не смотрю хорошие слова, музыка плохая, вот это нет. Я смотрю все сразу. Какое будущее ждет участников после конкурса, на ваш взгляд? Но тут сложно предугадать. Нужно написать какую-то крюковую песню, которая стрельнет, а дальше посмотреть. Потому что пока ты неизвестен, то что бы ты ни делал, это пройдет мимо тебя. Поэтому, пускай станут знаменитыми хотя бы. Да ладно говорите. Ну скажите вслух, ну что я? А это живые цветы или нет? Живые, да? Это для Жени? Давайте я передам. Или вы хотите кинуть? Они уже умирают. Боже мой, отвезу жене. Хорошо. Да я отнесу. Я вам слово даю в зуб. Ну, подарите после выступления. Лучше возьми, да? То есть я теперь с ними таскаться буду. Саша, давай до выступления. У нас гитара зазвучала даже, посмотри. Гитара зазвучала. Женя, вот вам тут букет передали. Женечка, возьмите, да. В общем так. Объявляй. Ну что, друзья, какие у нас яркие сегодня участники, как раз под цвет нашего радио. Расскажите, как вы решились принять участие в конкурсе «Молодые ветра» и как вам атмосфера здесь? Мы вообще существуем чуть меньше года в данном составе, и мы на данный момент начали думать о том, как мы хотим продвигать наше творчество в массы. И вот наш перкуссионист Евгений сказал, что есть этот конкурс, и давайте срочно подавать. И, собственно, потому что Евгений часто слушает наше радио, является поклонником большим. И вот он сказал, и мы подали заявку. Подали 2 песни, и одна из них прошла. Ну что ж, мы вам желаем удачи, и, конечно же, хочется услышать пожелания молодым, другим исполнителям от вас. Я желаю вам, чтобы вы в любом возрасте, сколько бы вам ни было, прислушивались к своим желаниям, к своему сердцу и шли за ним. Если вы хотите заниматься музыкой, занимайтесь, пробуйте, тестируйте. Пусть сначала не получается. Хитмейкерами не рождаются, ими становятся. Это мы вам говорим, как уже хитмейкеры, которые наработали за очень много лет. Поэтому пробуйте, дерзайте, сияйте. Вы нужны, ваши голоса нужны. Всегда найдутся те, кого вы зарядите, кого вы будете вдохновлять. Так что дерзайте. Находимся сегодня в московском клубе «Урбан», практически одной из главных площадок для выступлений музыкантов в Москве. У нас 2 сцены, и на одной сцене выступают молодые музыканты, а на второй выступают наши звездные гости. Это Ума Турман, группа Casual, 7B и другие. Не опускай рук, не закрывай глаз, кто знает. Звезду принести к коленям той, которой дороги нет.
не опускай рук. Простой платье, душа изнанку, хорошо на травке босой. Блестят ведра на коромысле, песня распевная на устах. Замечает, что брак не скучает, притаился как волк. Шлем гонца, но бусурмане, федот не знали, что морозят дочь кузнеца. Не стюжила Маня, одна против 20 лихих воинов, вооруженных до зубов. Отцу предстояло ее найти среди 10 поверженных ею врагов. Что ж, мы рады вас приветствовать на конкурсе, всероссийском конкурсе «Молодые ветра. Нашествие». Расскажите ваши впечатления, вообще, чего сегодня ожидает молодежь? Это надо спросить у молодежи, что она ожидает. Я не могу за них сказать. А вот что ожидают от молодежи, я могу сказать. От молодежи ожидают, что они будут, как и во все времена, молодежь была веселая, озорная, революционно такая веселая, в общем, классно. В общем, классно. Хорошо. А вообще вот те призы, которые сегодня финалистам будут вручать, это виниловая пластинка, тур по 8 городам, ротация на нашем радио. Вот вы бы, на свой взгляд, что посоветовали молодежи выбрать? За что бороться? Я думаю, бороться нужно всегда за признание людей, а не за призы и пластинки. А насколько часто вы посещаете такие конкурсы, принимаете участие в жюри и оцениваете молодежь? Я вообще стараюсь не принимать никогда участие в конкурсах, в жюри. Вот. Я не очень люблю оценивать чужое творчество. А по какой причине? Ну, есть какие-то аргументы? Дело это неблагодарное, потому что мы все авторы сами и знаем, как это иногда не очень приятно, когда люди со стороны свысока начинают оценивать то, что ты там натворил. Поэтому я сам не люблю в этой роли вообще оказываться. Ну а для молодежи конкурс – это перспективный момент или все-таки нет? Вы знаете, конечно, молодежные конкурсы – это замечательно. Хотя бы что-то, куда люди могут съехаться и поиграть друг для друга, хотя бы так. А как сегодня молодому поколению продвигаться? Где искать свою публику? Ну, конечно, в интернете. Ну, вживую, вот, благодаря таким площадкам можно. Но сейчас вообще молодежь и их публика живут вообще в параллельном пространстве. И они, вот я, допустим, не знаю артистов, да, и вы тоже можете не знать. А он возьмет так раз и соберет стадион. Да, и никто его не будет знать, вот такие люди, как мы с вами. Потому что этот андеграунд, он живет сам по себе где-то в интернете, они знают своих героев, любят и так далее. Я думаю, что это вообще идеальное место, где нужно искать своего слушателя. А расскажите, как вы относитесь вообще к конкурсам? Перспективно ли это для молодежи принимать участие сегодня в подобных мероприятиях? Конечно. Во-первых, это весело. Это тусовка, это новые знакомства, посмотреть на других, себя показать. Конечно, классно. Я приветствую. Всей душой. Я сам участвовал в юности. В каких, если не секрет? Ой, мы были в Костроме на рок-фестивале. Очень весело было. В Киров, в Нижний Новгород, естественно. В Германии мы были. Мы выиграли в Нижнем Новгороде конкурс рок-фестиваль. И по обмену поехали в Германию. И там неделю зажигали. Играли с местными музыкантами. Классно было. Как вы думаете, победа в таких конкурсах меняет жизнь артиста? Ну, я не знаю, как меняет. Меняет жизнь артиста трудолюбие и удача. А фестивали дают опыт. Во-первых, это выступление на публике лишний раз для молодых артистов. Это очень важно. Ну и вообще, заряд бодрости. Насколько разные жанры у нас представлены в нашем конкурсе «Молодые ветра». Вот вы и будете слышать и авторскую песню, здесь за роялем робот, поп, да, фолк, хип-хоп. Все представлено. Да.
Итак, ну что, готовы представить следующего участника, конкурсанта, поэтому ждем, естественно, теплых оваций. Вот. Поэтому встречайте. Итак, Андрей Германович Чигунова. Ваши впечатления и как попали на конкурс? Как попало? Очень-очень долго просила своих слушателей и фанатов в соцсетях проголосовать каждый день, буквально там через день. Просила ребят, и реально у меня такая аудитория очень теплая, приятная, что они постоянно откликались, постоянно голосовали, и когда я увидела нас в финале, я, если честно, даже не очень удивилась. Вот. То есть я предполагала, что так будет. Вот. Очень круто, что мы прошли. Я в целом люблю такие форматы, потому что они позволяют тебе раскрыть себя чуточку по-новому. Вот. И каждый такой конкурс новый опыт, очень клево. Я прям счастлива, испытываю только тепло. Вот. Спасибо вам большое. Жарко тоже, это тоже испытываю. Ну, я могу сказать, что я прослушал практически всех, кто участвовал, больше 4000 коллективов и исполнителей, и все, кого я отметил, прошли в полуфинал. И та группа, у кого я наставник, они прошли в финал и скоро будут выступать. И я хочу сказать, что уровень очень достойный. Вот. Звучание, вот мы наверху сидим, жюри, звучание замечательное, то есть технический персонал сработал отлично, и все группы прям на уровне, Ну, те вот, которые сейчас я слышу, которые прошли в финал, потому что реально как бы народное голосование было, и народ же не обманешь, людей не обманешь, вот, и поэтому действительно все достойные, и у нас у жюри, конечно, очень сложный выбор, но мы стараемся. По каким критериям оцениваете? И у вас получается счастливая рука, раз все те, кого вы выбрали, прошли финал. Да. Критерии – это творчество, прежде всего, не копирование каких-либо коллективов, потому что очень много было, знаете, вот я слушал, там из 4000 очень много было, вот я такое ощущение было, что я слушаю одну группу, вот, а их там великое множество. Вот. Действительно выбрали тех, кто имеет свое творчество самобытное, вот, свое лицо и, естественно, звучание. У вас фавориты уже есть какие-то? Да, у меня есть фавориты. Можно назвать? Давай. Ну, вот из того, что я слышал сейчас, да. Ну, во-первых, наставником я являюсь группы «Катюша». Вот, и Илюша, Черт и я, мы выбрали эту группу в качестве главного фаворита, не сговариваясь. И огромное ему спасибо, что он по достоинству оценил. Потом группа вот первая выступала... Гости, вот первое это слово не помню, неважно. Самая первая группа выступала, вот по мне звучание у них, да, и наполнение, то, что они вот несли, на мой взгляд, пока вот то, что я услышал, это лучшее, вот, что я слышал. Ну, а в общем-то все группы самобытные очень. Какой регион? Если вот сейчас вот мальчик выходил в кепке, там танцевал клево, и действительно у него очень необычная подача и необычный материал, и я его тоже оценил очень высоко. Какие регионы проявили, может быть, наибольшую активность? Наибольшую активность регионы проявили, это Крым, ну то есть там Симферополь, потом новая территория, это Луганск, Донецк, то есть вот ребята были, их я даже не знал, что такое количество в финале их будет, вот, и они огромные молодцы, что действительно занимаются творчеством, несмотря на непростое время. А какие перспективы, как вы думаете, будут после конкурса у этих ребят? Какой процент станет мегапопулярными? Ну, я думаю, что те 5 коллективов, которые мы выберем, они будут мегапопулярными, потому что то, что получает победитель конкурса, это очень много. И пластинка, и гастроли, вот, и эфиры на федеральной радиостанции «Наше радио». А из тех 50, я думаю, что все 50, кто участвует в финале, у них у всех есть перспектива, потому что реально коллективы самобытные, ни на кого не похожие, и это очень здорово. Ну что, девчонки, привет! Рада вас видеть. Здесь такие все классные, хорошо подобрали форму. Представьтесь. Добрый день, добрый вечер уже. Нас зовут фолк-группа «Хвоя». Мы группа из Пензы, приехали, поем фольклор в современных обработках. Да, это поп, драм-н-бейс, рок. То есть мы мешаем все.
но самое главное остается фолк. Классно. А что ждете от конкурса? Вообще ждем новых эмоций, опыт, ну и дай бог победы. А готовы сейчас спеть здесь, раз ждете новых эмоций? Давайте у пресс-пола споем. Хорошо, давайте. На золотом крыльце сидели царь-царевич, королевич, ай сапожник портной, а ты кто будешь такою? Спасибо большое. Здравствуйте. Ну расскажите, как вам этот конкурс, чего ожидаем от него? Ну, конкурсы всегда дело хорошее. Ожидаем того, чтобы нас зацепило. Вот так вот, это самое главное. Но уже зацепило что-то? Ну, есть какие-то моменты, но так, чтобы как-то, знаете, был так, дух перехватило, пока не было. Пока не было. Ну, посмотрим, все впереди еще. Ну а так, на первый взгляд, уже кого-то заприметили? На что обращаете внимание в основном? Ну, какая-то должна быть самобытность, самое главное. Потому что когда я слышу интонации Чижали, Короля и Шута, конечно, ну, дело такое. То есть это хорошо, это здорово, конечно, но хочется чего-то такого своего, да, оригинального. Вот и все. Я понимаю, что это непросто. Но во всяком случае, ну, мне кажется, что надо как-то вот искать. Какие перспективы ждет молодое поколение творческое, я имею в виду? Да перспективы всегда не, надо заниматься своим делом. Ты не жди с каких-то скорых побед. Вот и все. Потому что если ты за быстрым успехом, как говорится, летишь, то тебе надо играть не эту музыку. Вот надо готовиться к долгому пути, к такому, к битве с самим собой, к долгой битве с самим собой. Все как бы, все как всегда, все как всегда. Помните одно, что ты делаешь любимое дело, это дело должно приносить людям радость, и тебе, и людям. И тогда все получится. Не думайте о масштабах, не думайте о прибыли, не думайте об успехе, о комфорте. Это все неправильные слова. Вот. Ну как неправильные? Такие. К ним надо относиться очень осторожно. То есть не без этого, все понятно, но это не главное. Главное это поиск. Как думаете, вот из тех призов, 5 призов, 5 финалистов сегодня будет, за какой главный приз все-таки участники борются больше всего? А какие призы-то, я же не знаю. За золотую тройку? За ротацию? Вот смотрите, я просто в жюри, если вы мне сейчас проясните, какие 5 призов, то тогда я подумаю, сейчас сразу сориентируюсь. Какие 5? Тур по 8 городам, выступление на сцене. Ну, там написано «выступление на сцене». Я думаю, на главной сцене. Да, неважно, да, на московской уже, мне кажется, важно. Дальше ротация на нашем радио. 3. Виниловая пластинка. А что еще, я не помню. Ну, не важно. Да? Ну, не Мне важно. кажется, тур. Ну, во всяком случае, я бы выбрал, потому что концертное выступление, на мой взгляд, вот встреча с живой публикой, это очень важно. Это важно для того, чтобы ты понял, такой ли ты, как ты сам о себе думаешь. Вот и все. Вот я бы выбрал тур. Это круто. Спасибо вам большое. Расскажите ваше впечатление о самом конкурсе, о конкурсантах. Кто-нибудь уже понравился, приглянулся? Ну, давайте скажем так. Я о конкурсантах говорить не буду, потому что все-таки это конкурс, и свое мнение я высказываю на бумажке. Но чтобы просто не опережать мнение других событий, мнение других членов жюри. Но что могу сказать, что по тому, как он вообще, этот конкурс сделан, я очень удовлетворен. С самого начала это было организовано, а мы приняли участие, вот, ну, я как член жюри,
с конца мая. Вот, с конца мая все это было очень удобно организовано и правильно, как мне кажется. То есть, во-первых, ты мог спокойно в домашней обстановке на сайт зайти и послушать фонограммы столько, сколько осилишь. Вот. Я осилил, я думаю, где-нибудь, наверное, 150 фонограмм. Слушал я их внимательно. И на это у меня ушло, ну так, полноценных 3 мощных дня. Вот, на это, на все. Оценивал и, соответственно, ставил оценки. То, что я вижу сегодня, это понятно, что это такой завершающий как бы этап, который, опять-таки, как мне кажется, организован очень хорошо. Во-первых, выбран хороший клуб с хорошей акустикой. Мы здесь уже играли, нам этот клуб понравился. Урбан — отличное место. И, по-моему, все как бы очень, грамотно, я бы сказал, толково организовано. Вот. Группы звучат, учитывая там малое время между от одной группы до другой, группы звучат вполне нормально, что это можно о них составить представление. Вот. Ну и вообще, вот а как еще, я вот так думаю, как еще искать новые имена? Как еще это делать, учитывая нашу огромную страну и географию, которая представлена всеми музыкантами, которые приезжают из самых разных городов. Это большая организационная работа, которая, по-моему, выполнена хорошо. Что касается уже теперь вот третьего, то есть непосредственно творческой составляющей, что я вам здесь могу сказать? Мы имеем то, что мы имеем. Здесь ни у кого нету никаких препятствий. На мой взгляд, конечно, отслушивая те 150 фонограмм, я бы уровень отношения, что ли, к этому делу, к музыкальному, повысил бы. Но тут я не в силах как-либо повлиять. Что-то есть интересное, но мне казалось, что процент этого интересного должен был бы быть больше. Больше включенности или профессионализма в плане аранжировок? Что именно не так? Да больше, наверное, знаете, как-то своего лица. Вот так вот. Я бы даже не сказал, что это именно вот профессионализм. Некоторые весьма и профессионально вроде бы как звучат. Ярких индивидуальностей мне не хватило. Вот когда я отслушивал, не хватило ярких индивидуальностей. Мне казалось, что когда тебе дают такую возможность, когда тебе дают такой шанс, то вот ты просто должен сейчас порвать на себе, как молодые ветра, понимаете, порвать на себе рубаху, и я могу меня не слышали до этого, а теперь вот меня должны услышать, и вот он я, или вот она я такая. Вот этого мне не хватило. Поэтому, скорее всего, именно индивидуальности, вот это я бы сказал, то, что отличает артиста, понимаете, артист — это то, что является штучным товаром. Вот ты видишь его, и другого нет такого. Вот же что самое главное. Сегодня, кстати сказать, кое-кого я увидел, кто мне понравился. Ну что, друзья, посмотрите, какой у нас уникальный праздник сегодня получился. Сколько зрителей собралось. Сегодня все отдыхают. Такой летний субботний день и вечер уже. Что дает вам этот конкурс? В первую очередь мы рады выступить в Москве этим летом, потому что у нас не стояло на данный момент выступлений. И в целом любая возможность выйти на сцену для нас уже радость. Тем более была очень большая на данный момент на нашем сайте аудитория, и опять же мы этому очень рады. Было драйвово, я кайфанул, вообще все здорово. Ну и, конечно, мы скромно надеемся на победу и призы. Какого-то мощного.
кричать, и поэтому у нас в основном экстрим вокал какой-то прям. Ну, короче, мы играем альтернативу в основном, но так мы типа играем, в принципе, русский рок, и в моем вокале в основном экстрим. Огонь. Ну что ж, успехов вам. Спасибо. Как вам конкурс? Конкурс интересный, многообещающий, но мы пока еще не отыграли. Вот ждем своей очереди, никак не дождемся. А давайте начнем здесь. Давайте попробуем. Это барабанщик, но... Поехали. Давай. И... Порезвее, как не знаю. Антон тоже барабанщик немного. Он еще танцует. Да. А какой у вас жанр? Жанр у нас вообще поп-рок, так что то, что сейчас было, это вообще из другой оперы. Но мы балуемся, мы и потяжелее любим, и по попсовее любим. Но все-таки мы Но скорее... это надо слышать. Тут можно долго говорить, надо Да. просто один раз услышать. Группа Тоби, слушайте, вам понравится. Да, мы работаем на кухне, и благодаря этому человеку у нас на кухне всегда играет наше радио. Только наше радио. Только наше радио. Ничего. У нас Ничего больше. пытались ставить другие станции, но ради этого человека... Я всех уволил. Ну, потому что он шеф. Будни весь день на ногах, скорее бы домой, еще полденька, и будет наш выходной. Холодный цех, суета, раздача, люди стоят, и мы готовим из-под ножа свой миллионный салат. Yeah! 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 Миллионный салат! Yeah! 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 Миллионный салат! Ну что ж, я не смогла просто пройти мимо этой группы. Так, ребят, ну представьтесь для начала. Меня зовут Женя. Я барабанщик. Сегодня можно. Это Сегодня можно. Самого скромного выбрали из нас. Это Даня. Сегодня можно. Группа «Сегодня можно». Да, Группа называется «Сегодня можно». Да, и пишется без пробелов. но сегодня можно и вам. Да. Так, хорошо, я учту. Очень рада быть здесь и носить вот эти почетные бейджи. Вам жарко? Да, очень здесь жарко. Здесь просто атмосфера такая горячая, все группы горячие, вся аудитория горячая, вы горячая. Вот, да, и мы. А мне хорошо. Я кайфарик. Ему не настолько хорошо. Я рада быть на таком мероприятии. Меня зовут Юлия Кроу, вокалистка группы Кроу. А из Москвы или откуда? Город Москва. Класс. А чем объяснить такой шикарный образ? Да, я так всегда хожу. Ну, у кого какие достоинства, тот то и подчеркивает. Первый раз принимаете участие в подобных конкурсах или нет? Я принимала участие в конкурсах артистов балета, а в подобном конкурсе, конечно, первый раз. Как вам атмосфера? Да, как на любом концерте, и спасибо, что сделали рекламу, что есть народ, это приятно. Поддержка была классная. Как сегодня продвигаться молодому музыканту? Просто верить в себя, делать то, что любишь, и это почувствует аудитория. Только верить себе. Можешь кричи, если хочешь, бери. Я тебе твой самый страшный сон.
добываем уголь для страны, вот, и поэтому после этого выступать решили. Очень устали. Они испачкались все. Да, очень тяжело. Все обычно пачкаются, а я самый чистенький, посмотрите, я помылся только что. Успели. Да. Поэтому мы ждали. В собственном поту умылся. Сами попросили. Ну, только давай, запикайте там, пожалуйста. Я ходил по улицам и люблю собак. Ну, это первая песня. Она войдет, кстати, в эфир нашего радио, я так понимаю. Я договариваюсь сейчас, переговоры идут. Гимн Панина. Денис. Здравствуйте всем. На самом деле мы вас давно уже знаем, мы вас в затылок всех уже выучили, смотрим там сзади давно. Спасибо всем, кто принял участие. Первое, конечно, огромное спасибо нашему радио и Президентскому фонду культурных инициатив за то, что мы запустили это движение. Я не стесняюсь этого слова. Это не только конкурс «Молодые ветра», это целое движение, которое за 2-3 года, я думаю, сформирует порядка 30 артистов из разных жанров, которые станут новой тканью, новым телом нашего времени, новой музыкой, новыми словами, новой энергией. Поэтому первая энергия сегодня на сцене на этой. Поздравляю, ребят, давайте еще раз поаплодируем. Впереди большой путь, и я хочу сказать, что задач сегодня было много разных, и одна из них это первый же тур, который состоится, первое же выступление, которое состоится уже после этой сцены. Это поездка на Тавриду Арт. Это большой, огромный фестиваль, который проходит в Крыму, и этот фестиваль собирает самых лучших музыкантов, и мы, как представители нашего радио, рок-н-ролла молодого, будем иметь свой собственный концерт победителей сегодняшнего конкурса на фестивале «Молодые ветра». И сертификатами на эту поездку награждаются Ширли Мерли, совпало. Тоби, совпало. Саша Балок, совпало. Нафа тоже приглашается и награждается сертификатом поездку на Тавриду. И Веснушка. Аплодисменты. Спасибо большое. Спасибо, Денис, спасибо. Так, ребята, давайте вынесем призы, красивые сертификаты, заслуженные под ваши аплодисменты. Тоби, пожалуйста. Этот набор ваш. Секунду. Гитара, давайте, посмотрите, какая красота. Саша Балок. Этот набор аплодисменты. Веснушка, стой здесь. Кроу. Уходите сюда, сфотографируйтесь вот так вот красиво. Дальше Ширли Мерли. Кто позже присоединился, может быть, этих ребят некоторых не слышали, но поверьте, все они достойны победы. Так, дальше Маргарита Нащекина. Так, это вот вам тоже держите. Тоже? Да. Так, Веснушки, приз зрительских симпатий. Сейчас еще у нас 3 гитары есть, и мы отпустим ребят, и начнется концерт группы «Эпидемия», которую многие из вас так ждали. Игорь, у нас еще приз зрительских симпатий. А я его вручил без вас. Серьезно? Да, Денис, просто такая симпатичная девушка подошла, давайте из ваших рук это будет. Да ладно уже. Да, ну давайте еще раз, чтобы просто, Веснушка, иди сюда. Я пока шел на сцену, значит пропустил. Да. Ребят, знаете, что хочется сказать? Сегодня мы просмотрели огромный марафон длиной в 12 часов, и
чего хотелось видеть жюри. Мы хотели видеть уникальность. Было много повторений. В чем задача и вообще в чем желание, настроение молодых ветров? Действительно увидеть молодую кровь. Были сегодня и прототипы или последователи, скажем, группы «Король и Шут». Мы сегодня видели прототип «Чижа». В чем-то было где-то группа 2517 напоминала. Это все второе. Хочется, чтобы люди были первыми в своих жанрах и не похожи на кого-то другого, несли что-то новое. Поэтому сегодня все те, кто это смогли сделать и стали победителями и лауреатами наших конкурсов, и обладатели призов. Веснушка, ты веселая, действительно, приз зрительских симпатий и отличные песни. Пишите еще и радуйте нас. Спасибо. Поем. Спасибо, ребят, поздравляем. Все, спускайтесь в ту сторону, в ту, налево, налево. Ну что, друзья, мы вас поздравляем. Какие у вас эмоции? Эмоции великолепные. Смесь удивления, неожиданности, благодарности и какой-то эйфории даже немножко. Главное, радости бесконечной. Мы же рады. Я еще пока что, на самом деле, еще немножко не понимаю вообще, что даже происходит. Вот честно. Пока в каком-то, знаете, пространстве нахожусь, мне кажется, я только потом пойму попозже, что произошло. Вот. Да. Через 5. Это масса знакомств и новый опыт. Огромный опыт. Благодаря этому все музыканты, которые здесь присутствуют, станут лучше. И те, которые 50 есть, тоже станут намного интереснее и лучше. И будут нести свое творчество в массы. А еще мне кажется, что это результат большой работы, потому что раз мы оказались здесь, и раз мы настолько искренне и классно выдали свой материал зрителям и просто кайфанули от души на выступлении, мне кажется, что это вообще самое главное. Зачем мы занимаемся музыкой? Для того, чтобы нести этот свет в мир. Поэтому это заслуженный результат каждого из нас. Мы реально большие молодцы. Да, огромное спасибо организаторам и всем, кто принимал участие за стенами этого места, которых мы не видели, не слышали и не знаем. Но им за это низкий поклон. Спасибо вам большое. Мне кажется, за стенами как раз радуются за вас как-то больше. Покажите свои эмоции радости! 2, 3. Молодые ветра! Молодые ветра! Да, мы можем себе позволить петь и так даже сегодня.